Итак, друзья, давайте встречать. У нас в гостях впервые французский актер театра, кино и телевидения, лауреат премии «Сезар» Франсуа Клюзе. Аплодисменты. Замечательный актер, которого российский зритель, конечно же, и мировой зритель полюбил после выхода фильма «1+1», где Франсуа сыграл главную роль. Мы прекрасно помним этот великолепный фильм. И вот Франсуа теперь приехал с новой премьерой, с новым фильмом. Мы чрезвычайно рады его приветствовать здесь, в России. Он представляет фильм, который называется в нашем прокате, во всяком случае, «Как прогулять школу с пользой». Так называется фильм, хотя во французском переводе мы сейчас попросим назвать все-таки точное название, да, как он звучит по-французски. On vient d'entendre le titre russe. Comment ça s'appelle en français exactement? L'école buissonnière. И вот я попросил бы сейчас переводчика точно перевести, насколько это можно, как расходится вот русское название с тем, что мы сейчас слышим по-французски. On demande au traducteur d'expliquer quelle est la différence entre le titre russe et français. Может быть, у нас как раз актер объяснит эту разницу. Да, Он ее отлично. прекрасно понимает. Je ne sais pas. Pourquoi? Qu'est-ce que c'est dit en russe? En russe, comment sécher les cours avec utilité? Ah, d'accord. Bon, c'est plutôt une version un peu poétique du titre français. L'expression en France, l'école buissonnière, c'est sécher les cours, ne pas aller à l'école et en profiter pour faire d'autres choses. Alors quand vous êtes dans une grande ville, évidemment, vous n'allez pas dans la nature, mais l'expression veut dire ça. À l'époque, c'est une vieille expression qui voulait dire l'école buissonnière, c'est en profiter pour aller faire un tour dans la nature. Мне кажется, русское название — это скорее такой развернутый поэтический вариант французского названия. Французское название — это такая лесная школа или уроки, проведенные в кустах. Это обычно выражение использовались в сельской местности, когда вместо того, чтобы идти в школу, куда-то сворачивали на лесную дорожку и проводили уроки там. Конечно, в городе это менее понятно, но выражение осталось как что-то такое приятное, полезное для сердца, но, может быть, не совсем для ума. Давайте я вкратце расскажу, да, потому что, к сожалению, наши сайты, которые рассказывают про кино, не точно дают содержание фильма, краткое содержание. Да, я сейчас быстренько по-русски прочитаю, чтобы мы не тратили время на перевод. Итак, действие фильма происходит в 20-е годы прошлого века во Франции. Мальчик Поль рано остался сиротой и воспитывался в детском доме, где стал настоящим изгоем. Однажды за ним приезжает женщина и, оформив опекунство, возит его с собой в сельскую местность на ферму, где она и ее муж работают в услужении у местного землевладельца. Постепенно мальчик понимает, что попал в это место неспроста, и оно тесно связано с его семьей и погибшими родителями. Здесь он знакомится с местным браконьером-отшельником Татошем, которого играет наш сегодняшний гость Франсуа Клюзе. Попадает под его влияние и в конце концов становится его настоящим большим другом. Благодаря ему мальчик проходит настоящую школу хождения по тростнику или кустарнику, как мы выяснили, лесная и выгону животных, да, лесную школу. Собственно, так и называется фильм. И вот Франсуа Клюзе в главной роли снялся именно в этом фильме. Этот фильм стартует на наших экранах с 25 октября. И, конечно же, было бы интересно у Франсуа спросить, насколько интересна была ему эта роль. Donc le film débute en Russie le 25 octobre. Vous avez joué le rôle principal dans ce film. Et on voudrait savoir à quel point c'était intéressant et inhabituel pour vous de faire un personnage comme ça, de travailler dans ce film. Bon, c'est intéressant surtout sur l'histoire qu'il raconte. C'est une histoire presque pour enfants, c'est comme un conte de fées. Alors c'est un film familial avec de très belles images sur la nature, fait par un metteur en scène qui est un explorateur, qui vit en province, en Sologne, et qui fait aussi un film pour adultes pour défendre la nature. Il date son film en 1920 pour montrer comment la nature et surtout comment la biodiversité, les animaux existaient à cette époque-là et dans quel état on retrouve la nature aujourd'hui. Pour moi, ce qui était un challenge, c'était d'un seul coup de prendre du poids, de laisser pousser ma barbe et de jouer un braconnier alors que je suis un citadin, je suis né à Paris et je vis à Paris. Конечно, в таких случаях интересно рассказать прекрасную историю. Это фильм для детей, это фильм для семейного просмотра. Это определенная сказка, может быть, даже такая волшебная сказка про мальчика-сироту, как это часто бывает в сказках, который находит себя, свое место в жизни и постепенно из гадкого утенка становится прекрасным лебедем. Но еще эта история, рассказанная замечательным режиссером, совершенно необычным человеком, уникальным. Это путешественник, это знаток природы, это человек, который много раз обогнул земной шар. Это человек,
человек, который живет в уникальном месте во Франции, в провинции Салонь, где сохранилась в своем первозданном виде природа и все биоразнообразие, удивительный животный и растительный мир. Он перенес действие этой истории в 20-е годы 20 века для того, чтобы напомнить нам, какой была природа, какие были животные, как их было много, как они не боялись человека, какие чистые были реки, как все это было прекрасно, для того, чтобы обратиться не только к детям, которые будут увлечены этой сказкой историей, но и к взрослым, которые будут их сопровождать, для того, чтобы напомнить им, как важно сохранить природу в таком виде, как важно заботиться о нашей планете. Для меня, как артиста, замечательным примером работы всегда является возможность перенестись в персонажа, который далек от меня, сделать что-то, что не похоже на меня, городского жителя 20-21 века с городскими ритмами и заботами. Изобразить браконьера. Что может быть дальше от меня, чем вот этот вот человек грубый, плотный, мускулистый, такая сила природы. Пришлось отрастить бороду, которую я отращивал 6 месяцев, пришлось набрать вес, пришлось научиться двигаться по-особому, носить одежду. Но это приятно, возможность рассказать что-то, прожить чужую историю, перенести в другую жизнь. Замечательно. Ну вот, давайте поаплодируем. Действительно, потрясающий переводчик у нас сегодня в гостях. Франсуа Пам даже думает, что он говорил меньше, чем вы рассказали. On va calculer. Сейчас будем засекать по секундомеру. Я, например, тоже слово браконьер понял. Браконьер, да. Франсуа. Ouais, très bien. Да, хорошо, хотя бы это переведено. Когда Франсуа готовился к фильму «1+1», который, кстати, опять-таки во Франции называется совершенно по-другому, там он «Недотрога», насколько я знаю, назывался этот фильм. Неприкасаемый. Неприкасаемый, да. Он очень долго общался с теми людьми, которые были парализованы. Вот что изучал он и долго ли общался с теми людьми, которые работают в лесу при подготовке к этому? Да, к браконьеру, с лесниками к подготовке в этому фильму. En Russie, mais en France, s'appelle Les Intouchables. Encore une fois, la différence de titre qui peut-être serait intéressante à voir. Là, vous avez travaillé sur le personnage, sur la façon de bouger ou de ne pas bouger de ces gens. Qu'est-ce que vous avez fait ici? Vous avez braconné, sincèrement. Non, c'est surtout, si vous voulez, ce qui était intéressant, c'était de me souvenir de mon enfance. Moi, je suis un petit-fils de paysan. Donc nous allions dans le sud de la France, mon oncle descendait dans la rivière, attrapait les truites à la main, pêchait les écrevisses au bout des doigts. C'était essayer de... Un acteur, un interprète, c'est fait pour vivre plusieurs vies. Alors là, j'avais l'impression de revivre un peu mon enfance, comme si j'étais resté à la ferme et comme si j'avais continué les coutumes de ma famille pour le braconnage. Нет, браконьерством я все-таки не занимался, но я искал себе какие-то опоры, семейные корни, и легко их нашел. Мой дедушка все-таки был фермером, несмотря на то, что отец и мое поколение это уже глубоко городские жители, а вот дедушка фермер, и по отцовской линии вот эта вот родня деревенская, которая жила на юге Франции, она оказала большое влияние и на меня, и я до сих пор помню, как мы в детстве ехали 10 часов на машине, приезжали, и вот там вот этот вот человек, стоя по колено в воде, ночью ловил руками рыбу, форель, учил нас какие-то делать крючки, там гнуть. И вот пробудить себя в эти воспоминания и попробовать перенестись в другую жизнь, прожить другую жизнь. Что бы было со мной, если бы я вдруг решила не поехать с родителями в город, не вернуться, остаться с дедушкой и вот продолжать потихонечку ловить, собирать и есть то, что находится под ногами. А вот Франсуа сейчас на рыбалку выбирается или нет? Удается ему? Или он вообще не увлекается рыбной ловлей? Les Russes sont des fans de la pêche. Est-ce que ça vous arrive quand même de sortir, d'aller pêcher, Oui, un peu. de faire de belles prises? Quand on a préparé le film avec le metteur en scène, il a une grande propriété en Sologne. Alors nous sommes partis sur un étang pendant des heures et nous avons attrapé un petit brochet comme ça au bout de quelques heures. Да, меня готовил режиссер, он работал со мной над этим аспектом роли, и у него вот довольно большой участок, можно сказать, практически поместье вот в этой провинции в Салоне, и у него там есть пруд. И несколько часов он меня тренировал, мы сидели, ждали. Вот такую надо рыбу показывать. И в результате вот щучку вот такого размера, чтобы быть честным, мы все-таки поймали. Понятно. Аплодисменты. Все, дело сделано. Франсуа, простите, может быть, сейчас бестактно, но можно показать, можно посмотреть ваши руки? Est-ce qu'on peut voir vos mains maintenant?
Est-ce qu'on peut les montrer? Мне кажется, мы с женой спорили насчет того, действительно ли ваши руки снимали в тот момент, когда Татош готовит блесну для ловли рыбы. On a fait un pari, ma femme et moi. Est-ce que c'était vos mains qu'on montrait au moment où Totoche prépare l'hameçon ou c'était quand même une doublure? Non, finalement, ce sont mes mains. C'est-à-dire, le type qui était très doué pour ça l'a fait plusieurs fois. Le metteur en scène m'a dit, si tu n'y arrives pas, c'est lui qui le fera. Mais je n'aime pas trop ça, être doublé dans ces moments-là, parce que c'est un challenge assez drôle d'arriver à manipuler ou à faire des choses délicates. Ah, finalement, en le répétant plusieurs fois, j'y suis arrivé. Нет, все-таки это мои руки. Ваши. Да, это была сцена очень важная для нас. Был человек, который умел делать настоящие вот эти вот мормышки, вертеть эти перышки. И мне сказали, если у тебя Простите, как мормышка по-французски будет? Махмош. Махмышка. C'est un leurre, ça s'appelle une mouche. Муж. Да. Муж. Мне невдомек, что мормышка-то используется в зимней рыбалке. Ну, слушай, не придирайся, это блесна была просто. Итак, не вот готова. И мне сказали, что если у тебя не получится, то будет играть он. Поскольку это было для меня настоящим вызовом, то я вертел эту штуку, пока наконец не сделал. И вот за время верчения, конечно, руки приобрели несколько другой вид, но я сделал это. Поаплодируем Франсуа, он работает без каскадеров. Франсуа, расскажите про вашего удивительного партнера, который сыграл главного героя, мальчика Поля. Est-ce que vous pouvez nous présenter votre partenaire, quand même une belle présence dans ce film, le garçon qui était Paul dans le film? Oui, cet enfant qui a une douzaine d'années, c'est un surdoué à l'école. Il est né sans papa dans la vie. C'était très impressionnant parce que, évidemment, il y a eu un rapport pratiquement filial, paternel avec lui. Et il était très intelligent, il est très intelligent et il a commencé à faire le film avec beaucoup de discipline et puis tout le monde le trouvait formidable. Et puis à un moment donné, au bout du 4e jour, je lui ai dit, écoute, tout le monde te trouve formidable, mais maintenant tu vas me faire plaisir, tu vas prendre du plaisir. Alors elle m'a regardé comme si j'étais son père. Да, это замечательный мальчик. Он и в жизни, на самом деле, рос без отца. Да. Это абсолютный вундеркинд в школе. Он поразительно учится. Он невероятно дисциплинирован, невероятно организован. Он выполнял все невероятно точно, невероятно правильно. И постепенно у нас стали выстраиваться вот в начале съемок такие отношения практически отеческо-сыновние. То есть он очень мне доверял, он очень полагался на мои советы. И все точно сделал. И на 4-й день съемок я ему сказал, так, ты все делаешь очень правильно, очень точно. А теперь давай-ка ты будешь еще получать удовольствие от работы. Он посмотрел на меня, для него это было настоящее озарение. И дальше он стал работать правильно, но с огоньком. И мне было приятно с ним работать. А по поводу формидабль, я слышал, это же состояние пьяного человека, нет? Или мне кажется, формидабль? А, хорошо. Formidable, ça signifie un peu sonner, un peu... Ah non, formidable, c'est merveilleux, c'est-à-dire très discipliné, faisant exactement ce qu'on lui demande. C'était presque le problème qu'il avait, c'est qu'il était plus mûr que son âge. Et moi, j'ai des enfants, je voulais aussi que le cinéma lui révèle que beaucoup de choses passent par le plaisir. Si vous voulez donner du plaisir aux spectateurs, il faut en avoir aussi parce que ça se communique. Нет, это слово «формидабль», оно означает там поразительный, замечательный, чудесный. Это все в нем было, но он еще и был очень дисциплинирован. И он был, может быть, и сейчас немножко более зрел для своего возраста, как человек, который опирается на свои силы, а не на помощь отца. И у меня достаточно детей для того, чтобы понять, что ребенком тоже надо быть. И я ему сказала, что ты можешь многому научиться, получая удовольствие от жизни, глядя на все открытым взглядом ребенка. И вот, может быть, это то, чему я его научил. Ну, это удивительно, потому что у Франсуа и сына зовут Поль. Понимаете, это случайное совпадение, вот эти вот отеческо-сыновние отношения. Mais vous avez aussi un fils qui s'appelle Paul. Oui. Est-ce que c'est par hasard que le personnage dans le film s'appelle Paul ou... Non, le prénom Paul est très à la mode en France. Pratiquement dans un scénario sur 2, vous avez un Paul. Не знаю почему, но сейчас во Франции очень модное имя Поль для молодых героев в сценарии. В каждом втором сценарии героя зовут Поль, так что тут вы не ошибетесь. Ну, Поль Погба, чемпион мира по футболу, все понятно. Paul Pogba.
Ну, мы уже говорили, что действительно сам Франсуа сказал, что фильм похож на фильм-сказку. Действительно, как сказка воспринимается. Очень красивая, очень зрелищная сказка. Да, снят очень красиво. И главное, что чем подкупает, мне кажется, российского зрителя, неспешностью своего повествования. Вот не боитесь вы, что этот фильм окажется несколько несовременным на фоне тех блокбастеров, которые нам сейчас показывают, да, где зрелищность, естественно, яркая картинка. Здесь все совершенно по-другому. Mais aussi le film est très beau, et il y a des choses magnifiques à contempler, mais il est aussi, il prend du temps, il laisse au spectateur le plaisir de contempler les images. Est-ce que vous pensez que ce film va être concurrentiel, ce fond de film où tout éclate, tout saute, où il y a des rythmes effrénés, dynamisme? Je crois que tous les films ont leur rythme bien à eux, quoi. Là, ce qui est intéressant, c'est que vous avez raison, c'est un peu un conte de fées, c'est un scénario assez classique. C'est presque même un scénario des films des années 50. Mais aussi, la modernité vient du fait que le metteur en scène veuille faire un film sur la nature pour montrer à quel point nous sommes en train de perdre la beauté de cette nature. En ce sens, il est moderne. Да, вы правы. Этот ритм не тот, что у фильмов экшен, которые часто показывают сейчас. Но каждое произведение имеет свой ритм и свою манеру подачи рассказа. Режиссер выбрал этот ритм для того, чтобы дать нам возможность успокоиться, вглядеться, рассказать эту фантастическую историю, которая рассказывается вот в этом вот, разворачивается в неспешном ритме повествования, взросления, как бы прорастания истории сквозь пейзаж, сквозь ритм дней. И я думаю, что в этом есть шанс, в этом есть возможность дать зрителю созреть и осознать тот месседж, который вложен. Важность природы, важность красоты, важность темпа осознания этого. Mais ça correspond aussi à ce que vous sembliez dire. C'est-à-dire, si vous faites un film d'action, vous ne pouvez pas rester sur un plan du revolver pendant plusieurs secondes avant que la balle parte. Alors que si vous êtes sur un plan de nature avec des animaux, c'est très intéressant de laisser passer le temps parce que la nature est plus lente qu'un film d'action. Да, и одновременно каждому сюжету свой ритм. Когда у вас в кадре револьвер, который вот-вот выстрелит, вы не можете задержаться и посмотреть, какие блики ложатся на его граненые там поверхности. Когда у вас есть природа, вы можете вглядеться в это, вы можете оценить, как шевелится каждый лист. У вас есть совершенно другой рассказ, другое повествование, которым соответствует другая картинка и ритм. Но вообще все французское кино, как мы его воспринимаем, это все-таки не блокбастеры, это не то, что гонится на бешеной скорости и да, увлекается спецэффектами, по крайней мере, как мы воспринимаем французское кино. Мне в связи с этим интересно, как сам Франсуа относится к этим самым модным и сверхуспешным и сверхприбыльным блокбастерам. Le cinéma français, pour nous, dans beaucoup d'aspects, c'est justement le cinéma d'auteur qui prend du temps pour raconter une histoire, qui prend le temps de nous montrer ce monde. Mais quand même, les films d'action, les films ultra rapides où il y a les courses-poursuites ont aussi leur part dans le cinéma. Quelle est votre attitude envers ce genre de film? Non, je crois que c'est comme dans la peinture, comme dans la musique, si vous voulez. On ne peut pas opposer un film à un autre. Les adolescents aiment beaucoup les films d'action. Les adultes préfèrent, les femmes préfèrent les histoires d'amour. Les films d'auteur sont des films où les émotions prennent du temps avant de se révéler. Finalement, c'est ça la richesse du cinéma. C'est plusieurs histoires, plusieurs mises en scène, plusieurs rythmes. C'est un peu comme dans tous les arts ou même la façon de faire de la radio. Si on fait aujourd'hui une émission intellectuelle, il va y avoir des silences et des réflexions. Et si on fait une émission comme ici, il semblerait plutôt une émission de bonne humeur, passionnée par le cinéma, alors il faut du rythme. Но, вы знаете, мне кажется, не стоит противопоставлять один жанр другому. Мне кажется, что в кино, так же, как в музыке, так же, как в живописи, должно быть разнообразие, должен быть выбор для разного зрителя, для разной публики. Подростки больше любят экшен, потому что мир в их возрасте меняется очень быстро. Женщины, может быть, больше любят истории про чувства, про любовь. Может быть, дети больше любят истории с хорошим концом или сказки. Но каждой истории соответствует своя режиссура, своя
своя манера рассказа, свой выстроенный кадр. И, может быть, это и хорошо. Так же, как и в радио, даже в радийной работе. Ведь тоже существуют разные подходы, разные передачи. Если бы у нас сейчас была аналитическая, интеллектуальная передача. У нас такая и есть. J'ai bien compris. Да, то у нас, может быть, были бы такие задумчивые паузы, у нас были бы взвешенные подходы, у нас были развернутые, добрые, долгие фразы. Нет, это не про нас. Их нет. Нет, это не про нас, да. А если мы делаем передачу вот такую вот с хорошим настроением, которая должна заразить людей, должна представить им хороший фильм, добрый фильм, то, может быть, мы будем говорить о нем так, как мы говорим сейчас. Хорошо. Moi, la radio est mon média préféré. Parce que justement, il faut avoir du rythme en radio. И вообще радио мой любимый вид коммуникации, потому что в радио ритм невероятно важен. Согласен. Запротоколируйте, пожалуйста. Франсуа Клюзе у нас в гостях. Продолжим общение через пару минут. Еще раз напомню, что у нас в гостях не просто французский актер, а действительно мировая звезда кинематографа Франсуа Клюзе. Давайте еще раз поаплодируем. И сейчас поговорим немножко вообще о жизни, о других ролях и так далее, потому что, невероятный актер у нас в гостях. И, конечно же, по-хорошему любой российский мужчина, любой актер позавидует Франсуа, потому что, как я говорил вот зрителям, собравшимся здесь, Франсуа перецеловал практически всех французских актрис. Я думаю, не только актрис. И думаю, не только перецеловал. Sont jaloux de vous parce que vous avez eu comme partenaire et vous avez embrassé probablement les plus belles femmes de France et les meilleures actrices. Как часто вы влюблялись в свою партнершу? Est-ce que ça vous est arrivé de tomber amoureux de votre partenaire dans le rôle? Bon, j'essaye de rester professionnel. Я попытаюсь остаться в профессиональных рамках. То есть всю правду вы нам не расскажете? Подождите, а служебные романы? Как же? Et les romans sur le plateau, les histoires d'amour sur le plateau, est-ce que ça vous est arrivé? Ваша жена сейчас не слышит. Votre épouse ne nous entend pas. Non, je crois qu'il y a plusieurs choses. C'est-à-dire que quand vous jouez un rôle, la personne en face, même si elle est très belle, joue aussi un rôle. Alors, est-ce que vous tombez amoureux du personnage qu'elle joue ou est-ce que vous tombez amoureux d'elle? On a une partition comme les musiciens. Donc, de fait, si vous voulez, si vous tombez amoureux du personnage qu'elle joue, vous risquez d'être surpris par la suite. Alors, je crois que c'est aussi une histoire d'affinité. C'est une histoire de fantaisie, d'humour, de plaisir de jouer ensemble. Il y a aussi des acteurs qui ont différentes qualités. Des acteurs très généreux pour qui le partenaire est sacré, d'autres qui s'en foutent un peu et qui jouent tout seuls. Bon, vous retrouvez les affinités chez une personne et moins chez l'autre. Après, heureusement, la vie est pleine de surprises. Радио не передает улыбку ностальгическую. Слышно, ее слышно. La radio ne peut pas montrer ce sourire un peu nostalgique qui, malgré tout, illumine votre visage. Ну, что я могу сказать? Конечно, когда играешь любовь, когда у тебя есть замечательная партнерша, ты транслируешь какие-то чувства, и ты видишь чувства, которые эта партнерша транслирует тебе, но ведь она тоже играет персонажа. В кого ты рискуешь влюбиться? Ты рискуешь влюбиться в персонаж, которого она предъявляет тебе, или в то человеческое существо, которое за этим персонажем. И если ты попадешься в этот капкан, ты рискуешь встретить большой сюрприз, когда кончатся реплики, прописанные пароли. Снимется макияж, кончатся реплики. On enlève le maquillage, il n'y aura plus de texte, donc ça risque d'être des surprises. И в конце концов, вот эта вот дружба, которая возникает на съемочной площадке, она часто бывает больше, чем любовь, потому что работа актера с партнером – это работа, которая основана на сходстве ритме, на совпадении каких-то жизненных вкусов, на тонкой такой вот пристройке каких-то жизненных убеждений. И здесь есть актеры, и актрисы, которые замечательно щедры, которые делятся с тобой, которые подают мяч, который легко поймать в кадре. А есть актеры, которые играют только на себя, тянут одеяло на себя, и совершенно им плевать на то, есть ли место для игры изобретательности партнера в этом кадре. Дальше уже, конечно, выстраивается история дружбы, история личной жизни, которую ты выстраиваешь сам. Многие актеры и актрисы остаются друзьями на всю жизнь. С кем-то ты расстаешься, закрыв съемочный проект.
Напомню, что у Франсуа предыдущие две жены были актрисы. Mais Это quand так. même, les deux épouses précédentes de François étaient des actrices. Et encore, vous ne savez pas tout. Да вы еще и не все знаете из моей жизни. Мы подозревали. Хорошо, Франсуа, что сейчас происходит с французским кино? Изменилось ли оно за последнее время? Не пошло ли на поводу, опять-таки, американцам с их скоростями и так далее? Comment ça va pour le cinéma français aujourd'hui? Est-ce que ça va bien? Est-ce qu'il ne suit pas un petit peu le trajet du cinéma américain? Est-ce qu'il arrive à se démarquer, d'être autonome? Oui, parce que nous n'avons pas le même marché. Le marché américain est immense à côté du marché français. Bon, la planète entière est sous l'influence du cinéma américain. Mais je dirais qu'en France, on a une chance. C'est que le cinéma est subventionné. Le cinéma est soutenu par l'État. Donc, c'est ce qui a fait que pratiquement en Europe, le seul cinéma qui va bien en ce moment est le cinéma français. Après, le cinéma américain est un cinéma très rarement d'auteurs, très rarement de producteurs indépendants, très souvent des films d'action. C'est le pays de la violence, et donc c'est un cinéma très violent souvent. Но у нас все-таки совсем разный рынок у американского кино и у французского кино. Рынок американского кино практически весь мир. Весь мир завоеван этим кинематографом. Весь мир находится вот во власти этих определенных ритмов, клише, этой манеры подачи информации. В французском кинематографе нам очень повезло, потому что у нас кинематограф, который поддерживается государством, поддерживается очень богатой разветвленной системой самофинансирования, которая позволила сохранить кинематограф, с одной стороны, в огромном разнообразии. У нас есть и кино массовое, у нас есть и кино авторское, у нас есть и кино экспериментальное. И это, пожалуй, Франция единственная страна в Европе, которая смогла сохранить свой кинематограф в таком разнообразии. В американском кинематографе доля авторского кино, в общем, гораздо меньше, чем у нас. Это кино, которая отражает эту страну завоевателей, пионеров, но и страну довольно агрессивной, напористой жизни. И это отражается в кинематографе. Я думаю, что нужно кино разное, и счастье, что мы можем предоставить это разнообразие. Ну да, тот фильм, который представляет Франсуа, он больше даже авторский, действительно. Простите. Donc on peut dire qu'il y a une grande part de cinéma d'auteur dans le film que vous présentez maintenant. Bien sûr, bien sûr. Au même titre qu'on ne peut pas rivaliser avec le cinéma américain, comprenez, ils ont des budgets. Quand vous faites un film d'action avec 150 millions de dollars et avec 8 mois de tournage, nous, on ne peut pas faire ça. Jamais on récupérerait l'argent qui a été mis dans le film. Donc nous, les budgets du cinéma français, c'est entre 2 millions d'euros et 15 millions d'euros maximum. Donc c'est aussi pour ce petit pays que représente la France. Nous n'avons pas les moyens des Américains. Ensuite, les Américains présentent le film dans un territoire très important, avec plus de 250 millions d'habitants. Mais aussi le cinéma rayonne, leur cinéma rayonne dans le monde. Donc ils peuvent investir beaucoup d'argent parce qu'ils peuvent aussi en gagner beaucoup en présentant leurs films. Потом, вы знаете, бюджетная же история совершенно разная. Для экшена нужен большой бюджет. Средний бюджет американского кассового фильма – это где-то 150 миллионов. Бюджет французского кино – это от 2 до 15 миллионов. И бюджет американского кино, он отбивается сначала на 250 миллионах американских зрителей, и затем дальше прокатывается по англоязычному миру. То есть есть инвестиции, которые могут вернуться продюсеру. Французское кино, оно все-таки действует сначала в этой небольшой европейской, но небольшой в размерах мира стране, которая является Францией. И затем оно подхватывается любителями, истинными ценителями кино во всем мире. Поэтому мы работаем в каждом своем регистре, в каждом своем масштабе. C'est pour ça que le cinéma, pardon, c'est pour ça que le cinéma français et le cinéma hors États-Unis doit se consacrer un peu à l'émotion et au rire, parce que ça ne coûte pas trop cher. Именно поэтому кино вне американское, французское, кино европейское должно сконцентрироваться, может быть, на других ценностях, на другой оптике, на других сюжетах. Поэтому, может быть, мы с нашими небольшими средствами можем лучше вглядеться в эмоции, в юмор, потому что это вещь недорогая, это вещь человеческих инвестиций, а не технологических. И в этом мы чемпионы. Тут мы едины. Российское кино и французское. У нас, как говорится, тоже небольшие бюджеты. Вот. И тоже леса есть. Да. Какие русские фильмы он знает и русских актеров? Ну, понятно, что Жерар Депардье, русский актер, с Жераром он знаком. Quels sont les films russes que vous connaissez ou les comédiens russes peut-être?
Je sais que vous devez connaître le comédien russe Gérard Depardieu, mais... Je le connais, je l'admire beaucoup. Il a le génie russe, encore plus que le génie français. Mais pour nous, c'est un très grand acteur. C'est une chance qu'il soit né en France, même si maintenant, il a aussi la nationalité russe. Comprenez qui est Gérard Depardieu. Un phénomène. C'est un énergumène. C'est un phénomène en ce sens physiquement. L'appétit de la vie, la vision qu'il a, sa philosophie. Il dit « Je suis un citoyen du monde ». Et il n'a aucune discipline morale. Et ça en fait un personnage hors du commun. Nous, les acteurs, nous savons qui est le patron. C'est Gérard Depardieu. Да, мне повезло. Я знаком с этим выдающимся русским актером, который все-таки родился во Франции, корнями уходит в нашу культуру, но перерос масштабы этой страны. И это человек, который, может быть, родился русским в душе, с этим масштабом, с этой его неспособностью укладываться ни в какие рамки, нежеланием подчиняться никаким законам. Это Жар Депардье — это монумент, это сила природы, это вот тот персонаж, который он играет во французском кино. И это гениальный актер. Мы, его коллеги, мы знаем, кто у нас хозяин в лавке. Это он у нас главный. И нам хотелось бы иметь его внутреннюю свободу. Мы рады, что теперь он стал русским актером. Но, кстати говоря, Жерар Депардье такой пионер с точки зрения французских граждан в получении российского гражданства. Можете стать его земляком. Не было желания? Gérard Depardieu, c'est une sorte de pionnier qui ouvre les voies aux autres comédiens, notamment des autres comédiens du monde. Vous voulez pas suivre son chemin et devenir aussi un comédien russe? Je comprends, et c'est très intéressant. Ce que je trouve justement de fantastique, c'est son idée, son appétit de la vie. Je crois que, comme je le disais, c'est un citoyen du monde. Et je crois qu'il veut tordre le cou à la morale française, qui consisterait à rester français et puis à ne surtout pas prendre un passeport d'un autre pays. C'est une façon pour lui de provoquer les choses en France. Et ça provoque chez les spectateurs et chez nous autres l'envie de se dire « oui, on est sur une même planète ». Et finalement, ce n'est pas la nationalité qui compte. Il a beau être français, tu peux être russe demain matin. Ce qui compte, c'est l'homme que tu es, ta capacité à aimer la vie et à rire de beaucoup de choses. Это интересное предложение, я задумаюсь над этим. Да, обращайтесь, если что. Voilà, on peut vous aider dans cette démarche. Но вы знаете, что меня поражает и что меня восхищает в Депардье, это вот его аппетит к жизни, вот это вот его жажда новых впечатлений, завоевания новых территорий. И, может быть, своим жестом, вот этим вот, он хотел так свернуть шею такой франко-петушиной морали, которая говорит, что надо любить свою страну, надо оставаться в рамках французской культуры, надо ни в коем случае не брать паспорт другой страны, мы верим в себя. Он показывает нам, что человек больше, чем границы какой-то страны. Он говорит про себя, что он человек мира. И, может быть, это возможность осознать сейчас, в эпоху глобализма, когда мир кажется нам уже в свете технологических открытий маленькой планетой. Осознать, что все мы в ответе за нее, что мы больше, чем страна, где мы родились и которая выдала нам документы. Мы должны осознать это, и, может быть, здесь он показывает нам пример. Je dirais que le fait d'avoir plusieurs passeports, finalement, c'est la meilleure façon de combattre le nationalisme. И может быть то, что у одного человека может быть несколько паспортов, это лучший способ борьбы с национализмом. Браво. Возвращаясь чуть назад к работе в фильме «1+1», опять же, недотрогали, там, неприкасаемый, да, как мы переводили, как он звучал на французском языке, да. Вот как считает сам Франсуа, многие наши зрители, безусловно, считают это его лучшей ролью, да. Как он считает, действительно ли это лучшая роль была для него, или какой-то есть другой вариант? On revient aux Intouchables. La plupart des Russes vous connaissent par ce rôle et pensent qu'on ne peut pas jouer mieux que vous avez fait dans ce film. Est-ce que vous considérez que c'était un défi ou vous voyez d'autres choses qui vous sont plus chères dans votre carrière? Ce film, c'est une chance pour la carrière d'un acteur. Tous les acteurs rêvent d'avoir un succès mondial dans leur filmographie. Je dirais que moi, ce que je retiens, c'est que finalement, contrairement à ce qu'on peut croire, c'est pas si difficile de ne pas bouger. Il suffit de ne pas bouger.
Mais par contre, ce qui était intéressant, c'est essayer de développer l'intérieur, dans le regard. Dans le regard, l'amitié, l'affection, le rire. Dans la façon dont j'appréhendais le personnage de Marcy, c'était lui montrer que j'étais fan de sa fantaisie. C'est un film sur l'amitié, c'est deux handicapés, un handicapé social et un handicapé physique. Et ensemble, ils vont s'amener de la joie. Donc je garde de ce film, finalement, la chance qu'on a eue avec Omar de s'apprécier suffisamment tous les deux pour pouvoir se donner de l'affection, de la considération et aussi la naissance de cette amitié qu'on a essayé de rendre avec un peu de grâce, c'est-à-dire sans l'appuyer, juste que les gens la devinent, la ressentent. L'amitié, ce n'est pas une histoire cérébrale. Le jeu, ce n'est pas une histoire cérébrale. C'est une histoire de plexus, c'est une histoire d'intérieur. Et le rôle d'Intouchable, pour moi, c'est vraiment tout qu'une histoire d'intérieur. Конечно, на первый взгляд, это такой вызов в карьере актера. Это трудная роль, когда ты не можешь двигаться, когда ты не можешь ничем играть, когда ты должен изображать паралитика, который одновременно является главным героем, но может разговаривать и может что-то выражать и отвечать на такую нагруженную, богатую, защищенную игру партнера только взглядом. Это в достаточной степени интересная работа. Но ведь это история очень богатая. Это история встречи двух практически инвалидов, двух обделенных людей. Один человек, у которого нет тела, у которого есть только мозг, который страдает. Другой обделен в социальном плане. Да, это человек, который не вписывается в общество, не умеет контактировать с другими. И постепенно, протягивая друг другу вот эту вот руку помощи, кто может ее протянуть из этих персонажей, они выстраивают отношения, которые обогащают каждого из них и выводят на путь счастья, радости. Вот это вот показать, вот эту нить, которая протягивается от взгляда к одному к другому, показать, как выстраиваются человеческие отношения, как возрождается человек и становится другим, это невероятно интересная задача для актера. И я рад, что в этом мы помогали друг другу с моим партнером Омаром Си. Мы очень ценили друг друга, уважали, мы были щедры друг к другу и делились друг другом находками, и эта дружба сохранилась у нас до сих пор. Большое счастье для карьеры актера иметь вот такой вот международный взлет, который делает его известным во всем мире, позволяет людям узнать его на улице. Это все-таки несколько десятков миллионов благодарных зрителей. Moi, ce que j'aime dans le film Intouchable, c'est que c'est un film humain, mais c'est surtout un film drôle. Et l'auteur, celui qui a vécu cette histoire du tétraplégique, ne voulait donner ses droits de son livre que s'il avait la promesse qu'on ferait un film drôle. И что мне нравится в этом фильме, это то, что фильм, при том, что он затрагивает тяжелые, трагические истории, там, выпрямление человека, обделенного природой, это фильм все-таки очень забавный, очень смешной. И автор этой книги воспоминаний Пол Цедерборга, он готов был отдать нам права на экранизацию только в том смысле, только в том случае, если нам удастся сделать из этого смешную комедию. Он не хотел, чтобы его история выжимала слезу. И вот это, мне кажется, очень ценно. Да, браво. То есть все-таки лучшая роль, да, получается? Donc vous pensez que c'est un de vos meilleurs rôles, un des plus difficiles? Или сложно сказать? Et difficile de dire chaque rôle. Oui, c'est difficile, mais disons qu'évidemment, ce film-là, il sort de ma filmographie. Moi, j'ai fait 80 films. Au début, je faisais que des films qui ne marchaient pas. Je faisais des films d'auteur, souvent un peu trop mélancoliques, un peu trop délicats, donc ça ne marchait pas. Et puis, arrivé à 50 ans, j'ai fait le film Ne le dis à personne, qui a commencé à faire un succès avec Guillaume Canet, puis après Les Petits Mouchoirs, et qui a été un succès aussi. Et après cet énorme succès d'Intouchable. Donc, je dis grâce à Intouchable, partout où je vais dans le monde, les gens ont vu le film. J'étais avec ma femme au Brésil, les gens avaient vu le film, m'arrêtaient dans la rue. Il y a un mois, nous étions à Pékin. Les gens m'arrêtaient dans la rue. Ici, j'ai été reçu extraordinairement. J'attendais au café à côté. Des gens sont venus pour prendre des photos. Vous voyez, cette reconnaissance, elle me touche. Elle me touche terriblement parce que, je dirais, le film est réussi. Parce que si vous avez un succès demain matin avec un film qui n'est pas très réussi et vous le portez toute votre vie, c'est plus difficile. Ну, вы знаете, я очень рада успеху этого фильма. Я снялся в 80 фильмах.
Я много работал и на театральных подмостках. И я должен сказать, что я начала работать актером очень рано. И я работал с трудными текстами, я работал с трудными авторами, я снимался в фильмах, которые массового успеха не умели. Это была ювелирная, тонкая работа с важными смыслами, но это было авторское кино. И потом вдруг, лет в 50, в моей карьере случился фильм, который назывался «Никому не говори». «Не говори никому»? Да, «Не говори никому» с Гийомом Кане. Я получила за него премию. Потом был фильм «Платочки» Бертара Мелье, и это тоже был огромный успех. И вдруг этот фильм, который, баф, разразился как бомба и принес мне такую славу, что он помогает мне теперь работать. Где бы я ни был, я только что был в Бразилии вот с моей женой, и там люди меня узнавали на улице, говорили, как важна им эта работа. Я был только что в Китае, и там меня знают. Здесь, в Москве, мне оказывают совершенно трогательный прием. Люди общаются со мной и так благодарят. Даже здесь, вот только что перед этой передачей, я зашел выпить кофе, и тоже люди хотели со мной фотографироваться и благодарили, они помнят эту роль. Замечательно, что мне кажется, что этот фильм удача, этот фильм что-то важное, и я рад, что именно такой хороший фильм стал моей визитной карточкой, потому что, знаете, бывает, снимешься в какой-то дряни, а потом люди ее помнят всю жизнь. Тут все сошлось. Нет, ну что вы, я считаю, что российский зритель, конечно, знает Франсуа гораздо шире, и истории любви, и, безусловно, маленькие секреты, прекрасная роль, и много-много других замечательных работ, которые мы все с удовольствием пересматриваем. Действительно, великий актер, и тот фильм, который сейчас выходит, еще раз напомню, 25 октября, «Как прогулять школу с пользой», это тоже отдельно заслуживающий внимания, прекрасная актерская работа. И последний вопрос. Хотелось бы получить «Оскар»? Les films sont souvent distribués en Russie sous des noms différents, mais on vous connaît très bien. Évidemment, le public de masse vous adore pour ce rôle. Et donc, je rappelle encore une fois la date de la sortie de ce film-là, et on ira tous les voir. Est-ce que vous voudriez quand même avoir un Oscar? Ah, un Oscar aux États-Unis? Oui. Pourquoi бы да не pas, как говорят во Франции. Si je dis non, je vais passer pour un menteur, mais finalement, vous savez, moi, je rêvais d'être célèbre quand j'étais petit. Et je donnais des interviews imaginaires. Je m'interrogeais moi-même et je donnais les réponses moi-même. Quand j'avais 10 ans, je m'interrogeais. À l'époque, je pensais que j'étais un champion de Formule 1. Et je me posais des questions, et je gagnais toujours les courses, et je répondais avec beaucoup d'humilité, que c'était grâce à la voiture. Donc aujourd'hui, je suis connu, j'ai cette reconnaissance, et je dirais, ça me suffit, place aux jeunes, place aux jeunes. Ну, вы знаете, если я скажу, что нет, Оскара не хочу, конечно, вряд ли кто-то мне поверит. Но я прошел долгий путь. В детстве я был не очень счастливым ребенком, мне хотелось быть любимым, мне хотелось быть знаменитым. В 10 лет я давал сам себе воображаемые интервью и отвечал сам на вопросы скромно. Тогда я мечтал быть победителем Формулы-1. Я отвечала, что победа не за мной, победа за машиной. Это все благодаря... Да, я был очень скромен, я знал прекрасно свое место. И сейчас, в общем, продолжая вот ту самую детскую скромность, я бы сказала, что мне достаточно той радости, которая доставляет мне работа сейчас. Пусть Оскар получают молодые, дорогу молодым. Я продолжаю работать. Франсуа Клюзе, аплодисменты. Спасибо огромное. И добро пожаловать в кинотеатр с 25 октября. Спасибо огромное, Алла Беляк, перевод. Спасибо. Спасибо. Браво.